О, мать, прощай с большим черным башмаком. Прощай с коммунистической партией вязаным бельем. С твоим большим обвисшим животом. С твоей боязнью Гитлера. С твоим ртом, полным дурных колкостей. С твоей утробой стачек и заводских труб. С твоим подбородком Троцкого и войной в Испании. С твоим голосом, поющим для рабочих обессиленных гниением. С твоими глазами России, с твоими глазами нехватки денег, с твоими глазами голодной Индии, с твоими глазами Чехословакии, атакованной роботами. Блять. С твоими глазами, уведенными полицейскими в участок, с твоими глазами, спутанными как операционный стол, с твоими глазами ампутированной поджелудочной железы, с твоими глазами абортов, с твоими глазами электрошоков, с твоими глазами лоботомии, с твоими глазами разведенной. Так. А в чем же у нас тут контекст?